Всем привет, друзья! Сегодня я хочу поделиться с вами очень хорошим рецептом. Главное, что это сочетание, я думаю, любят практически все. Оно беспроигрышное. Но мало того, что это очень вкусно, так это еще красиво и контрастно. А все потому, что вишня, шоколад и белый крем – это даже звучит идеально. А уж то, какой вкус имеет, думаю, все понимают. Поэтому готовим идеальный пирог. Если вы не первый раз смотрите мои рецепты и они кажутся вам интересными, приглашаю вас подписаться и нажать колокольчик, чтобы смотреть их первыми. Для начала 200 граммов замороженной вишни откидываю на сито, чтобы она разморозилась и впоследствии не дала чересчур много сока. В рецепте я, конечно, использую вишню без косточки. А сама пока займусь приготовлением теста. Для этого в чистую и сухую миску высыпаю 160 граммов пшеничной просеянной муки, это 8 столовых ложек без горки. Следом добавляю чайную ложку разрыхлителя. У меня разрыхлитель от торговой марки Доктор Откер. Затем столовую ложку сахарной пудры. Сегодня взяла пудру со вкусом ванили. Также сразу добавьте в сито 2 столовых ложки с небольшой горкой какао-порошка, это 30 граммов. Сама использую и вам рекомендую брать хороший, качественный порошок какао, чтобы выпечка получалась красивая, темная, с насыщенным вкусом и цветом. Мне, к примеру, очень нравится какао той же марки Доктор Откер. Еще по желанию можно добавить несколько капель ванильной эссенции или ванилина на кончике ножа. Также добавляю 1 щепотку соли, чтобы сбалансировать вкус. После этого сухие ингредиенты можно тщательно перемешать ложкой до однородности. Вы у меня часто спрашиваете, продукты какой марки я использую для выпечки. Так вот, я для себя уже давно определилась и сделала выбор. Абсолютно вся продукция торговой марки Доктор Откер прижилась у меня на кухне. Это действительно очень качественная и достаточно недорогая продукция. К примеру, какао-порошок этой торговой марки делает любую выпечку ароматной, с неповторимым вкусом и цветом и не придает ей при этом излишнюю горечь. Очень давно использую разнообразные эссенции Доктор Откер. Их аромат нельзя сравнить ни с каким другим. Что касается разрыхлителя данной торговой марки, он справляется со своей задачей на все 100%. Выпечка всегда получается пышной и воздушной. В общем, я сама давно пользуюсь, поэтому смело вам советую использовать в приготовлении продукцию торговой марки Доктор Откер. Ну вот, все готово. Теперь можно добавить к сухим ингредиентам 100 граммов охлажденного сливочного масла или маргарина хорошего качества. Масло можно, как я, натереть на крупной терке, периодически обваливая его в сухих ингредиентах, а можно мелко порубить ножом прямо здесь, в миске. Делайте, как вам удобнее. Как только масло измельчено, нужно объединить его с сухими ингредиентами. Проще говоря, перетереть все руками до однородной крошки. Процесс достаточно быстрый, простой, думаю, не займет много времени и ваших сил. Крошка постепенно темнеет, так как масло объединяется с какао. Если собрать эту крошечку в комок, она отлично держит форму. Ну а аромат на этом этапе, масса имеет просто восхитительный. Это ярко выраженный аромат шоколада, хорошего и качественного. Как только крошка готова, добавляю в тесто 1 куриное яйцо и теперь уже замешиваю его окончательно. Тесто достаточно быстро собирается в хороший комочек, на это потребуется, может быть, минутка, максимум 2. Цвет получается просто изумительный, темный, глубокий, бархатистый, шоколадный. Именно такое тесто я и планировала получить изначально. Это очень послушное тесто, я думаю, работать с ним будет одно сплошное удовольствие. Мягкое, нежное и эластичное. Этот кусочек теста нужно разделить на 2 неравных части. Небольшой кусочек 1/3, а второй кусок побольше – это 2/3 от общего количества. Оба кусочка следует завернуть в пищевую пленку или сложить в небольшие пакетики. Плотно завернув кусок, который побольше, отправляю его в холодильник на 20-30 минут. А тот кусочек, что поменьше, отправляю в морозилку на такое же количество времени. Ну а пока тесто в холодильнике и в морозилке, можно очень быстренько приготовить заварной крем. Для этого понадобится небольшой сотейник с толстым дном или же кастрюлька.
В него выливаю треть молока от общего количества. Для сегодняшнего рецепта в общем понадобится 500 мл молока. К нему сразу добавляю 2 куриных яйца. Следом 60 граммов сахара, это 3 столовых ложки без горки. По желанию можно добавить немножечко любимой эссенции. У меня ванильная. Также понадобится 60 граммов кукурузного крахмала. Я не изменяю своим предпочтениям и крахмал использую этой же торговой марки, как вы видите, потому что уверена в его качестве на 100%. С помощью венчика эти ингредиенты я перемешиваю до однородности. Не должно остаться ни единого комочка крахмала. Венчик справляется с этой задачей на 5 баллов. И уже буквально через минутку консистенция становится однородной и гладкой. Теперь можно вылить в сотейник оставшееся молочко и снова все перемешать до однородности. Буквально через несколько секунд можно отправить сотейник на плиту. Огонь при этом средний, у меня 5 из 9. Пока крем холодный, можно периодически помешивать его венчиком, но как только крем начнет прогреваться и вы увидите пар, рекомендую мешать содержимое сотейника интенсивно и постоянно, чтобы не образовывалось никаких комочков и крем не подгорел. Как только вы увидите, что масса начинает загустевать, появляются характерные пузырьки, крем кипит, это значит, он готов, можно убирать его с плиты. Посмотрите, консистенция получается довольно густая и, конечно, без комочков. На этом этапе крем готов, и можно сразу добавить к нему 50 граммов сливочного масла. Опять же, с помощью венчика нужно перемешать все до однородности. Можно, конечно, сливочное масло в крем не добавлять, но рекомендую вам это сделать, для того, чтобы в итоге крем был более нежным и имел приятный сливочный вкус. Вы знаете, я очень люблю десерты с использованием подобных кремов. Это всегда вкусно и легко. Сотейник с кремом закрываю крышкой и отставляю в сторону буквально на минутку, потому что пришло время собирать пирог. А сегодня я буду его печь вот в такой форме. Ее размер 18 на 19 сантиметров. Высота бортика 5 сантиметров. Форму я уже выстелила пергаментом, и дно, и, конечно, борта. Так после приготовления извлечь пирог будет гораздо проще. Рекомендую и вам тоже так сделать. Это очень удобно и практично. Форма подготовлена. Достаю тесто из холодильника, тот кусочек, что побольше. Выкладываю подготовленный кусок теста на дно формы и распределяю просто руками. Надавливаю на тесто, двигаясь от центра к краям формы. Бортик формировать я не буду, нам нужно просто закрыть дно. Слой теста не должен получиться чересчур толстым, это максимум 5-7 мм. Тесто очень послушное, вам абсолютно не придется прикладывать каких-либо усилий. Основа формируется очень быстро и легко, как видите. Ну а для того, чтобы тесто снизу хорошо пропеклось, я его накалю вилкой. Буквально несколько проколов. Но к этому времени уже очень хорошо разморозилась вишенка. Ровно половину вишни от общего количества я выкладываю на наше подготовленное тесто. В общем, для рецепта я использую 200 граммов вишни, как я уже говорила. Сейчас мне понадобится 100 граммов. Выкладываю вишенку хаотично, распределяя по всей основе пирога. Сверху вишню с тестом я заливаю нашим кремом. Абсолютно не обязательно ждать, пока крем остынет, так как сейчас в любом случае мы его будем запекать. Поэтому просто распределяйте теплый или даже еще горячий крем равномерным слоем, помогая себе лопаткой или ложкой. Итак, слой из крема готов, а сверху на него можно выложить вторую половину вишен. Опять-таки, не старайтесь это делать слишком ровно, раскладывайте вишню хаотично. Очень люблю эту ягоду использовать в выпечке. Можно слегка придавить каждую вишенку, как бы углубив ее в крем, но не слишком. Далее, достав из морозилки вторую половину теста, та, которая поменьше, я просто натираю ее на терке. К этому времени тесто очень хорошо подморозилось, оно с легкостью натирается на терке, что я, собственно говоря, и делаю. Вы посмотрите, как красиво ложится темное тесто на светлый крем с красными ягодами. И этот шоколадный аромат, он просто сводит меня с ума. Как вы понимаете, за счет того, что борта проложены пергаментом, пирог будет
четко и красиво смотреться после запекания и застывания. Ну вот, на этом этапе у меня все готово. Я уже разогрела духовку до 180 градусов. Отправляю пирог запекаться на 40 минут. По истечении этого времени у меня пирог абсолютно готов. Друзья, мне кажется, это красиво и очень ароматно. Но такой пирог обязательно должен остыть и застыть, так как в рецепте присутствует заварной крем, а ему надо время для стабилизации. Поэтому я свой пирог полностью остужу, а после уберу в холодильник на 5-6 часов. Ну, если есть такая возможность, оставьте его там на ночь. Ну вот, по истечении ночи я достала свой пирог. Теперь смело можно достать его из формы. Он очень хорошо застыл, и снять пергамент не составит никакого труда. Я думаю, вы видите, что крем стабилен, ничего не течет, не разваливается. Это красивый монолитный пирог. С превеликим удовольствием сейчас вместе с вами мы его разрежем. Пирог очень легко режется. Верхняя шоколадная хрустящая шубка хорошо прорезается ножом, крем отлично застыл, и резать его не составит труда. То же касается и нижнего слоя. Посмотрите, как интересно и контрастно выглядит пирог в серединке. Темный низ, темный верх, белая середина и яркие акценты в виде вишен. Мне кажется, очень интересно получилось. Друзья, а как же это вкусно! Я думаю, вы можете себе это представить, так как шоколад, вишня– это сочетание на 100%. Ну а если еще присутствует вкусный крем, думаю, сомнений насчет его вкуса ни у кого не останется. Я вам очень рекомендую приготовить именно такой пирог. Уверена, он понравится всем вашим родным и, конечно, вам. Хочу напомнить, что количество всех ингредиентов, которые я использую в этом рецепте, я уже указала в описании под видео. Мне будет очень приятно, если этот рецепт вам понравился. Оцените его лайком, пишите комментарии. Я с удовольствием отвечу. От всей души желаю вам позитива. Готовьте с удовольствием.